Добро пожаловать на канал, меня зовут Катя, и в сегодняшнем видео хочу показать, как можно очень просто своими руками сделать плетеную сумку из джута. Так что, если вы давно на такие сумки засматривались, но совсем не умеете вязать, то это видео для вас. Смотрите его до конца. И в качестве основы для выкройки я беру свою плетеную сумку, только немного увеличу ее в размере. Решила не делать ее очень большой, так как мне нужен не пляжный вариант, а сумка, которая бы вписывалась в обычный городской образ. Перевожу две одинаковые детали на жесткий фетр. К сожалению, не нашла в продаже большой лист нужного мне оттенка, поэтому буду делать подклад из хлопковой ткани. Думаю, что такая расцветка хорошо будет сочетаться с цветом натурального джута. Складываю лицом к лицу и сшиваю только по боковым швам. И отрезаю лишнюю ткань с внешней стороны. Переходим к основной части работы. Для этого понадобится сплести длинную джутовую косу. Я решила плести в 6 нитей, чтобы коса получилась более объемной. И добавить синтетическую пряжу с градиентной окраской. Так, на мой взгляд, сумка будет лучше сочетаться с джинсовыми вещами. Запаситесь терпением, плетение займет немало времени. Нижнюю часть зашила и оставила свободные края, чтобы можно было удлинить нить. Начинаю пришивать с нижнего края, но это не принципиально. Хорошо закрепляю у основания и развязываю узелок, а нити прячу под косичку. Очень важно подобрать нитки в тон, чтобы не видно было стежков и работа получилась более аккуратной. Пришиваю косичку не только к фетровой основе, но и сшиваю ряды между собой. Привязываю нити, чтобы продолжить плетение, а при пришивании прячу узлы с изнаночной стороны, делая незаметным место соединения.
но решила сделать вязаным. Это, конечно, немного усложнит задачу, особенно если вы не очень хорошо вяжете крючком, но зато она будет более прочным. Ну а если вы совсем не умеете вязать, можно также сплести джутовую косу и пришить ее на овальную заготовку. Вязать буду в 2 джутовые нити с добавлением декоративной пряжи. Набираю цепочку из воздушных петель, она должна быть немного короче дна. Я набрала 22 петли. Теперь вяжу ряд столбиком без накида. И начиная со следующего ряда делаю по 3 прибавки в начале и в конце ряда. Я вязала достаточно плотно, чтобы дно было достаточно жестким и хорошо держало форму, и оно немного закрутилось. Пришиваю его выпуклой стороной вовнутрь. Пришиваю той же декоративной ниткой. Она синтетическая и прочнее хлопковой, которой пришивала косички. У сумки будут 2 ручки длиной 45 сантиметров. Я считаю, что это оптимальная длина. Так будет удобно носить сумку не только на плече, но и в руке. На одну из ручек я подвесила крепление, чтобы при желании можно было подвесить брелок или ключи на карабине. Надеюсь, что это видео было для вас полезным, оно вам понравилось. И если это так, вы можете подписаться на мой канал и поставить колокольчик, для того, чтобы точно не пропустить выход новых видео.